О, если б совесть уберечь, как небо утреннее ясной, чтоб непорочностью бесстрастной дышали дело, мысль и речь. Но силы мрачные не дремлют, и тучи, дети, гроз и бурь небес приветную лазурь тьмой непроглядную объемлют. Как пламень солнечных лучей на небе тучи заслоняют, в нас образ Божий затемняют зло дел, ложь мыслей и речей. Но смолкнут грозы, стихнут бури, и всепрощение привет, опять заблещет солнце свет среди безоблачной лазури. Мы свято совесть соблюдем, как небо утреннее чистой, и радостно тропой тернистой к последней пристани придем.